Я хочу розповісти про те, що відбувається зі мною прямо зараз. Я не знаю, коли все змінилося, коли людина, яку я любила, почала мене ламати. Спочатку це були дрібниці, зауваження, насмішки, слова, які начебто нічого не означають, але залишають неприємний осад. Потім він почав контролювати мене, говорити з ким спілкуватися, як одягатися, що можна, а що ні. Я все виправдовувала. Мені здавалося, що це просто турбота. Що так і має бути. Але зараз я розумію, це не турбота, це страх. Я боюся сказати щось не так, боюся його реакції, боюся, що якщо піду, він зробить щось жахливе. Я не знаю, що робити, мені здається, що виходу немає, але я все одно сподіваюся, що він є. Як будто би дуже мало контексту. Ну, тобто, поправ меня или добавь щось, що, можливо, не услышав, але я не услушав в цій історії конкретики. Я вижу, что человек беспокоится, но я не могу понять из-за чего. Сначала я думал, что это забота, а потом понял, что это страх. Но ну, окей. Так, мы... я думаю, что ее тревожит все то, что відбувається. Нет, это понятно. Так, а але, що відбувається? Э, ну, ось зауваження, насмішки, слова, які нічого не означають, але залишають неприємний оцет, контролювати Хорошо. мене. лучший а -а -а. вариант в данном случае это прямо вот смотрите это прямая рекомендация можете следовать этому без проблем в рамках психического здоровья вы всегда должны манифестировать свое право на отказ от насилия в свою сторону когда мне неприятно что-то вот кто-то мне говорит или там какая-то шутка ну, которая меня может задеть хотя мне уже все мертво когда я сталкиваюсь с чем-то что могло бы потенциально ну там допустим или одну и ту же шутку шутят очень много раз uh -huh. она не задевает но она уже просто неуместная я могу сказать мне бы хотелось чтобы ты этого не делал потому что в такие моменты, я чувствую, и писать, что я чувствую, дискомфорт, или я чувствую, что ты хочешь меня задеть, но угу. у тебя к э, тупое никчемное ничтожество не получается, и ты пытаешься сделать это количеством, а не качеством, научись шутить. И эта это шутка, если что, так не говорите со своими близкими, это я так могу так себе позволить. Потому умение декларировать свои права на отсутствие насилия, это неотъемлемое ваше право. Так. То есть вы всегда вы имеете право не жить дискомфортную жизнь с человеком и если человек использует какие-то насмешки не факт что он понимает то что вам это больно например я всегда внутри отношений шучу и моя проблема в том что я не всегда понимаю границу этих шуток вы ребята все тут заметили вы не видите всех этих людей но они уже все поняли что я не всегда понимаю границы и у меня точно нет злого умысла ну то есть Люди, которые меня знают, знают, что у меня ни в коем случае нет злого умысла, чтобы ранить человека. Я шучу, потому что для меня это ну, не является чем-то. Для меня это не табу. Mm -hmm. Шутить на темы, которые для многих людей ну, ни в коем случае нельзя шутить, там про мать или еще про что. Я могу шутить про что угодно. Я совсем как бы окей. Но не все люди такие. И это нужно учитывать. Например, девушке может неприятно быть, когда вы шутите про ее внешность. Но это же два разных прикола. Когда вы стоите и девушка подходит и берет, хватается за живот. И совсем другая тема, когда ты подходишь и хватаешься за ее живот. Ну, типа, э, в этот момент воздух становится густой. Так. Она очень медленно поворачивается, и твоя жизнь превращается в дерьмо сразу же. И очень длительное время. И ты не понимаешь, почему. И очень большая вероятность, что она тоже не понимает. Грубо говоря, вы должны понимать, что не все шутки подходят всем. Если он стебется, издевается и прикалывается, это может быть проинтерпретировано как насилие, но может насилием не являться. Потому что одним из основных факторов насилия является дисбаланс власти. А в чем тут дисбаланс власти? У нее же есть возможность троллить его. Так. И поверьте, как бы он не стебал вас, Степ про то, что у него меньше, чем у вашего бывшего, только завуалированный, не такой прям. И он такой, типа, так, блин. Подбородок затрясся, не смешно, говорит. Смешно, смешно. Вот как твоя предыдущая шутка. Потому умение отстаивать свое право на отказ э, от того, чтобы терпеть э, насилие. Так, но тут у нее страх идет, страх его реакции. Боюсь, что что я, я пойду, он сделает что-то жахливое. Вот, э, не указано, угрожал ли он э, суицидом угу. ну, там, или чем-то деструктивным. Так, так, так. Второе, есть большая вероятность, что он э, и не станет этого делать. Угу. Это ее негативный опыт, либо ее представление о том, как бы она могла действовать, если бы от нее ушли. Третье. Если проблема заключается в его нездоровой, неправильной, неподходящей для вас коммуникации, это все поправимо, это можно менять. Просто не указано на то, что есть какие-то другие серьезные аспекты э, деструктивизма в отношениях. Тут у нас еще есть контроль. Говорил, с кем спилкуватися, как одеваться, что можно, что нет. Тоже. Я ни в коем случае не оправдываю насилие, но это же все зависит от контекста. Вот, например, с кем общаться, с кем не общаться. В моих отношениях э, может быть такое, что я скажу... Мне кажется, эти люди, э, привод... каждый раз после того, как ты общаешься с этими людьми, ты приходишь э, очень агрессивное. Все это можно интерпретировать как насилие. Ты рассказываешь мне с кем общаться. Поэтому вот это, те отношения, это тут э, та категория отношений, которая спасти на семейной терапии вот так можно. Просто при правильной коммуникации. Использовать я сообщение, это первое. Не говорить ты какая-то или еще там... про свои оказать. Да, да, начинать э, говорить про свои состояния. Второе, э, лояльность в коммуникации. Научиться быть преданным человеку в коммуникации и в этой же коммуникации не травмировать его. Ограничения в рамках личных границ. Люди должны понимать, на какие темы можно шутить, на какие нельзя. Угу. И поверьте, это шут не сделает шутки менее смешными, это просто вас адаптирует. Вы можете шутить, на другие темы. Или не шутите внутри этих отношений по поводу так. У вас для этого есть друзья, если они есть. Потому я тоже вот э, не очень правильно, это то, что я сейчас скажу, ну, то, как я делаю, но я для себя всегда делю отношения на те, которые можно спасти, которые спасти. Ну, то есть терапия, правильная, хорошая терапия с большей вероятностью поможет просто экологично расстаться. Мне почему-то кажется, что если она... Боїться його реакції, боїться, що він щось зробить, то, можливо, вже були якісь прецеденти або щось, що змусило її так. Или думати. — Ілі її отець закінчив життя самовбістом, тому що мать просто не з тим общалась. І тепер у неї всю життя... ми не знаємо. Mm, да, ми Понимаєш, не, знаємо я, ми я не знаємо? я приведу такий примір. У мене був был, це було давно, это був, мабуть, кінець 2019 року, був uh, примір роботи з парой, де Изначально я считал, что, ну, мне объяснили, как, что мужчина является... Они пришли сразу вместе, что мужчина, вот она рассказывает, вот такая-такая ситуация, он там пассивный, ничего не делает, то-то, то-то. Ну, в общем, достаточно широкий спектр проблем, связанных с его пассивностью и нежеланием меняться. Он ригидный, он контролирует, говорит, в чем я должна ходить. Я уже как бы пока записываю себе это все, ну, натирую сижу в планшете понимаю, что так, ну, и он сидит, а он молча, он не возмущается. Он все, ну, он у нас, как всегда, в терапии какая договоренность сначала? Один человек говорит, потом второй, угу. потом мы э, даем возможность парировать, э, скажем, высказанное э, Каждый каждой из сторон. И он э, все это выслушивает и говорит: Я попросил тебя не надевать э, вот это платье э, на встречу с твоим бывшим, который был на дне рождения твоей сестры только потому что это платье которое я тебе подарил и я хотел бы чтобы первый раз ты надела его со мной когда ты говоришь что я тебя контролировал эм, я заболел очень сильно тогда и я не мог тебя сам приехать забрать э, в три часа ночи в клуб где ты гуляла я попросил вернуться хотя бы, ну, там, к пяти утра, mm -hmm. но я вынужден был ехать с тобой, и я забирал тебя. Я не против того, чтобы ты шла в клуб, там, но и она, и она все говорит, да, это было так, это было так, это было так. Когда мы выясняем большее количество деталей, мы когда услышали не только формальную жертву, но и вторую сторону, мы приходим к выводу что, возможно, все не совсем так, как нам подается. Потому некоторые истории, мы все равно будем оставлять открытыми заявками, вы можете продолжать писать эти истории, я все равно их буду разбирать. Но суть какая, что если вы пишете, вносите очень много ясности. Угу. Не стесняйтесь, там нет лимита на количество букв. Да, детали тоже важны. Да, важны детали, потому что ваше мнение о том, что я думаю, что он что-то с собой сделает, он вам говорил, что он с собой что-то сделает, или это ваши мысли просто по этому поводу? Или вы бы так просто поступили, будь, будь на его месте? Или у вас есть негативный опыт, связанный с вашими близкими? Потому важны детали. И опираясь на то, что здесь есть, я бы мог с легкостью сказать, боже, да это же абьюзер. Но как клиницист я должен сказать, то, что у нас недостаточно информации. И та информация, которая подана, она подана однобоко. И я могу защитить этого человека но не способен помочь. Я могу сказать, у вас есть право на комфорт. Если вы хотите комфорт, вы можете написать в телеграм-канале, у нас есть телеграм-канал, вы можете описать свою ситуацию и так далее, вы получите поддержку. Но мы не решим проблему, потому что мы не знаем суть. И услышь мы вторую сторону, есть большая вероятность, чтобы мы услышали. Очень большая вероятность. Другую позицию. Так, это интересно, потому что я прочитала эту историю, у меня так уж было сразу так. Но все контролирует, все нужно пти. То однозначно, он не прав. Но Але... интересно, что нужно под разными кутами смотреть на ситуацию всегда. И любые отношения — это договоренность, это бартер. Вы дарите свое время в обмен на время другого человека в определенных условиях. Например, это не является абьюзом, если при вступлении в отношения вы декларируете, что для меня, например, недопустимо внутри отношений одеваться определенным образом. К примеру, это не абьюз, это сделка. Вы говорите, я готов строить отношения, я готов делать это, то, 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 при вот таких таких условиях. И как сказала Юля, вот, ну, ты говоришь, что для меня это рад факт, для тебя это неподходящий вариант. Но У -у -у. другая девушка может подумать так, секундочку, то есть он полностью занимается моим обеспечением, он следит за моей защитой, что это ради чего строятся отношения, это, это безопасность, это же важно. Он дает мне вот эти ресурсы, он с меня ничего не требует. Для него единственное, что важно, это чтобы я соблюдала, ну, не травмировала его вот этим поведением. Является ли это насилием? Потому что если я вступаю в отношения, например, представляем себе ситуацию, что я вступаю в отношения, и ты говоришь, мне, не, мне недопустимо, чтобы ты общался со своей бывшей. Или ты говоришь, мне недопустимо, чтобы вы встречались со своей бывшей в отеле, в лобби. Я такой: это red flag. Ты меня ограничиваешь. Но это же здоровый запрос. Потому, Конечно. Согласна? Потому считается ли это насилием в сторону мужчин? Нет. Это запрос, и вы в рамках этих отношений либо идете на эту сделку, либо не идете. Потому прежде, чем начинать отношения, договоритесь на берегу, что для вас приемлемо, что для вас терпимо например даже условия взаимоотношения с бывшими готовы ли вы терпеть, что у нее могут быть друзья мужчины? Я вообще в принципе не обсуждаю хорошо, но ну, нормально ли иметь девушки друга парня или нет? Конечно, нормально, она имеет право иметь себе друзей, каких она захочет. Но подходит ли это тебе? Комфортно ли это тебе? Да. Это уже другое. Поэтому люди часто задаются вопросом, знаешь, вот листаю как-то там это Инстаграм, и там сидит какая-то сратая психологиня и рассказывает, когда он говорит, что вот это то-то-то. Алло, вы договорились изначально. Он из самого начала сказал, что для меня недопустимо, чтобы у нее были друзья парни. Подруги окей, а друзья парни. Все, он ее ограничивает. Да он еще не вступил с ним в отношения. Он еще, ну. Так, дуже, дуже важливо перед тем, как начать отношения, обсудить эти кордоны. Всегда обсуждаешь так, эти кордоны? Да, конечно. Всегда? Да. И везде. ни разу не было никаких проблем, никакого абьюза, ничего? Ну, Коли е, люди mm -hmm. переступали ці кордони, то yeah. да. Але вони... так. Ти швидко виходиш із відносин? Так, розстаєшся. Ну, типу, бросаєш чоловіка легко? Ну, звичайно. Ну, якщо переступили мої кордони. Я кажу так: є речі, якщо які ти зробиш в стосунках зі мною, я одразу від тебе піду. Тобто, за гіманпальцем це зрада, фізичне насильство что що така дальше. далі. А що емоційно, нравится, подобається? <ріст> ну напевно, осі такі. Ну, все два. Головне, не изменять и не бить, в принципі, пацани. А з предыдущими вопросиками ми теж там підрозібралися, Мотайте на уз, как говорится. Так, ну це такі можна сказати речі, які є в мене до них нульова толерантність. Ось, ну, звичайно, ще там якийсь. Там, дивлячись, що для тебе зрада. Ось для мене зрада, наприклад, якщо ти будеш там, спілкуватися в переписці, там якийсь у тебе буде вірт по переписці з дівчиною. Типа, вірт имеється в виду секстінг? Так, так, так. Хорошо, зараз я. ищу лазейки. <laughs> а, ну, для меня это а... зрада, если я побачу тебя в телефоне, что ты не отправляешь свои фотки. Там... А, свои фотки. А если просто говорить о том, что ты такая красивая, вот, так повезет твоему будущему парню. <laughs> Скажи, такая тонкая грань. <laughs> ну да, так. Ну, если ты открыто будешь там якось то секстинг, тебе будет, або там открытый какой-то неприкрытый флирт, с другими девушками. Ну, это также для меня израда, потому что, ну блин. <coughs> Держу в курсе, мы еще не в отношениях, если что, а я уже как бы изменщик. <laughs> Тоже очень распространенная модель э, у некоторых, это тебе не касается, это шутка на самом деле. Да, что некоторые женщины готовы изначально оговорить что-то, а потом выяснится, что на самом деле не дружи с вот этой девушкой, чего она на тебя как-то очень смотрит. Ну не. тут я говорю, когда конкретно, я думаю, что я с этим встречалась, угу. Коли, с там... сексингом? Ну типа что, у тебя партнер? Э... Ну да. и я хочу, чтобы ты меня... Что? Ой, так интересно. <laughs> Резко стало сильно интересно. <laughs> ну, я хочу, чтобы ты меня трахнул. И скидай свою голову фотку. Твой парень скидывает кому-то и говорит, что хочешь, чтобы его трахнули? <laughs> Ему. А, а але так, под... стоп, секунду. Так, ні. а если... Вопрос. Если ты строишь отношения с мужчиной, І йому скидують голову фотографію. І кажуть, я хочу, щоб ти мене отримав, ну, а він такий, та я взагалі. Ну говорю... дивись, ні. Якщо там тобі запрос в Дірект, якась твоя там фанатка, підписниця скидує, це одне. Чаще підписник. Ну, нічого. Так. Але якщо це. Пацаны, твоя... фанати, так. Чесно говоря. Якщо це твоя знайома. З якою в тебе йде активна переписка, і mm -hmm. там є, як ви зустрічаєтесь, yeah, а де тебе забрати, і потім в контексті вона пише, хочеш, щоб тебе трахнув, то звичайно 90%, що у вас вже щось було. Хорошо. Uh, Такий от вопрос буквально: мужчина, якщо Which... uh, мужчина з тебе строїть отношения, uh, подружить иметь декілька no... значительний вдох. Ну, дивлячись, які стосунки, якщо це ну, його знайома, якщо це подружка, з якою він там кожен день співпрацював. Він був знаком до тебя з ней. Ну, І добре. З ней не раніше. Добре, але які взаємовідносини? Дуже крепкі, вони хорошо дружать. Ну, просто в контексті, мій колишній, зрадив мені з дівчиною, з якою вони дружили. 10 років, і в них ніколи не було сексу. Вони навіть там не цілувалися. І він казав, ти що? Та мені навіть противно думати, що я з нею там. Тому не спали без поцелую виходить. Але він з нею мені зрадив. Тому Ну, я не сприймаю подруг, якщо тебе не поєднує з ними якісь зв'язки, типу там робочі, або в тебе там немає ніякої вигоди з цього спілкування. Це просто там ти проводиш час. Там, просто як... тобі подобається проводити час з людьми. Так, то я ну, для мене це не ок. Без... Ти не повинен радуватися з іншою жінкою. Хорошо, а... Ну, виходить так. А... Да? Ну, логічно. Хорошо. А, а тебе можна? Ну. З парнем от, просто общаться. Ну, заради чого? Мені з ним спілкуватися. Просто він цікавий, він просто интересный. Не под запись. Э, ну я же интересный. <свят> ну да. Ну все, и что, ты со мной будешь общаться, и нельзя тебе со мной общаться? Ну у нас с тобою... Э... Проект один раз дальше. Проект. Хорошо. А потом? А что потом? Ну ты вот, после проекта, что тебе не, не, не общаться, не дружить, тебе же нельзя, получается. Но ты мы... с интересными людьми можешь общаться дальше. Правильно? Да, можешь. Ну, э, дивись, у нас с тобою я. Е... Я понял, проекта нет, придумаем. Я понял, придумаем. <свят> Идем дальше. Можешь не отвечать. Смотри, у нас, говорит, с тобой есть. Я уже понял, что там сейчас какой-то другой, третий проект. Хорошо.